Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь передачу цікаві зустрічі. Сьогодні нас люб'язно запросив до себе в гості заслужений працівник сільського господарства України Василь Федосович Юдицький. Вітаю вас. Він познайомив нас зі своєю сім'єю та розповів нам про цікаві моменти свого життя. Василь Йодицький розумний хазяїн та вправний селянин, що має вроджену любов до рідної землі годувальниці та переданий прадідами хист, вміло господарювати. Наприкінці ХХ -го століття, коли в Україні припинила своє існування, велика кількість колгоспів, селянам самопрацьовитість допомогла зберегти господарство. Мешканці села Лісконоги в Новгородсіверському районі довірили господарювати на пайових землях Василю Юдицькому. Завдяки підтримці односельців та набутому власному досвіду Василь Федосович взяв на себе відповідальність підняти господарство та не дати загинути селу, зберегти робочі місця. Лісконогівські ентузіасти, покладаючись на власні сили та маючи лише трьох коней, відродили сільське господарство. Кінь став символом села. Сьогодні товариство Переможець виправдовує свою назву, адже має вже 60 коней і більше 500 голів великої рогатої худоби. Значний внесок у розвиток агропромислового виробництва оцінили не лише мешканці Новгород-Сіверщини, а й держава, якою було присвоєно звання заслуженого працівника сільського господарства України Василю Єдицькому. Василь Федосович розумний і мудрий чоловік, який, незважаючи на досягнення у сільському господарстві, залишається скромною людиною. Чудовий батько трьох синів, гарний чоловік та дідусь десятьох онуків. Ви любили займатися господарством з дитинства? З дитинства я увлякався, що в мене лошаді, голубі вдома, ну і хазяйство вдома, допомагав матері. от отцу все время. Яким був ваш шлях від тракториста до голови товариства? Закончил школу, 11 классов, призвали в армию. В 1969 году, 69 по 71 служил в армии. Приезжая с армии, стал работать трактористом на тракторе. Два года работал на тракторе, потом один сезон работал комбайнером. Ну, а потом пошел работать бригадиром. Мне взяли. В 80-м году я уже стал работать заместителем председателя колхоза. И одновременно пошел учиться в техникум, Бобровицкий техникум закончил в 83 году. И в 86 году пошел работать. Мне тогда ну, какая-то партия посылала вот, работать в Шептаки. Пять год я отработал в Шептаках. И с 86 -го года по 91 год. 1991 году я вернусь назад, меня освободили. И я стал работать ну, тут, в селе, на хверме, за ферме за фермой был. Потом один год работал за ухозом в школе. И после ухоза меня поставили, взяли у лесником работать. Я шесть год работал лесником. После лесников у меня я, ну, короче, мне в колхозе сказали, что не будешь тебе не, не, положен земля, папа по, по земли. Поэтому я стал ну, с ними. Скандалить, поехал в район, в районе мне сказали положено. Я все-таки всю жизнь работал в сельском хозяйстве, и мне сказали, что не положено. Но дело в том, что я все-таки ну, поехал, узнал, действительно, мне положено. Потому что мне сказали, что, мол, ты не работал в Лискановах, а работал в Шептаках, да тебе не положено. Какая разница? Меня же послали туда работать, поэтому... Это, ну и тут у нас пошел конфликт, и меня избирают на собрании, ну, тогда уже перешли, ну, переход был из колхозов на товариство. Ну и меня избрали председателем. Ну, тогда было два, два села, в одном хозяйстве. Ну, старый председатель решил, что он, ну, роговку возьмет, а я лесконогий разделиться. Ну, мы разделились. Разделились, ну, мне попало, значит, ну, техники почти не было. Она старая была, да и пришла в негодность. И Пришлось нам первый год, когда в 2000 году я принял хозяйство, мне пришлось собрать людей всех, и чтобы решить нашу дальнейшую работу. Вот. И ну, все я говорю, единогласно поддержали меня. Я... Было у нас больше ста лошадей ну, в каждом дворе. И я попросил их, чтобы они помогли спахать по каждому на двор по гектару. И мы спахали по гектару, все вручную делали, позасеяли и вышли из положения. И постепенно, постепенно мы все-таки шли. А тут у нас за три года наше хозяйство уже начали. Мы трактор один купили, потом Второй купили, и тут у нас роговка та, что отсоединялась, тоже уже ну, разбегалась, и пришлось мне опять этих роговских хлопцев, хорошие хлопцы у меня сейчас они робят, забрать на работу. И так само сейчас уже до доярок больше, чем лесконорских какой секрет вашей семейной злагоди? Друг другу доверяем и друг друга понимаем и поддерживаем друг друга. Соответственно, можно сказать, что все хорошо. Того, что, ну, как ну, одно целое у а двух из них. Ну, конечно, и подтримка семьи была. Вот. И ему трудно, так и нам же трудно в том числе, что и мы переживаем за его, за всю его работу, за всю, за всю его ответственность. Работа очень тяжелая. Работать надо, нужно с людьми. Постоянно какие-то тревоги. Ну, нужно и нам эти трудные минуты ему поддерживать, чем-то помогать. Мать у нас. Так, женщина хранитель очага, так? Ну, вот, э, мать э, много ч, как, чего <laughs> делает в семье, получается. Так. Так, что она доброжелательный человек, во-первых, там гостеприимный. Ну, получается, что ну и отец тоже свой. <laughs> ну, семья как семья. Ну, они Уважают друг друга, любят. Ну, наверное, вот это благодаря этому и в семье благополучие и успех. В основном мы дружим, поддерживаем друг друга. Главное, честность. Ну и друг другу всегда помогать беде и владика. Летом приезжает брат с Киева. Тоже, ну, и как собираемся здесь у отца. Шашлыки делаем. Ну, в основном собираемся у отца, когда с Киева брат приезжает старший. Ну, сегодня его нету. Так он как работает. Не получилось у него приехать. Расскажите, пожалуйста, глазка, как вы познакомились со своим человеком, про ваш шлюб и вашу родину. В селе росли, в расшли, и детство проходило. Оба я же села из села из этого, из Рысканого, и и он же разом разом гуляли, разом в клуб ходили, так и познакомились. И в армию пошел, я его ждала, из армии пришел и соединились и живом 72-м году вот сошлись в кучу, живом живут трое сынов, десять внуков, так и живом. Три невестки. Большая семья. Да, большая семья. Чи ставите вы воспитание вашего батька себе в приклад? Всегда подражали родителям. Как они поступают, так и мы сейчас поступаем. Быть честным, уважать друг друга. Меня никогда не например, ни отец, ни мать, как говорится, не били. Ну, такой досвид я сейчас. Ребенка нельзя там воспитывать ремнем или чем-то надо, словом. Как вы считаете, какой залог успеха вашего батька? Получилось, что так, он, отец пользуется авторитетом местных жителей. Из-за вот. этого много кто Поддержал его ну, в трудную минуту даже с местных жителей. Так как, ну, сам он бы, в принципе, сам бы он ничего не сделал, бы, если бы не местные жители, <свят> друзья его, которые ему помогли в трудную минуту. Ну, также э, семья его тоже <свят> не бросила, когда там в чем помощь нужна там была. Также сейчас э, я уже там 6 год на пенсии на военные на долевой. Тоже стараюсь ему помогать, в общем там, в чем могу. То есть, до, доставать запчасти там. Также там помогать по другим хозяйственным работам. Ну, надо вместо его оставаться, типа, как, ну, бывает, что он болеет часто, вместо отца оставаться Помогайте. на работе. Ну, с, как, с людьми <свят> <свят> тяжело работать, это надо как, иметь талант. Во-первых, подход нужно <свят> найти подход к каждому человеку, чтобы он тебя послушал. Ну, так как много людей, каждый разные характеры у всех. Будем надеяться, что еще отец будет пока руководить всем этим хозяйством ну и продолжить конечно же его начинание да его начинание продолжить надо будет потому что во-первых у людей есть зарплата есть ну, условия как существования что надо работаешь деньги получаешь жить надо же за что-то в теле например а не ездить в город куда-то на, на работу. А зачем ехать в город, если можно в селе заработать деньги? Ну, делать, конечно, надо ночью, ну, повышать тоже зарплаты надо, но это зависит же не от, не от директора, а там, в основном, много чего. Добиваться улучшения, конечно, что улучшение увеличения поголовья скота, там, ну, Якщо це можливо, що я законаю там, пасі Працьовита дружня сім'я Василя Юдицького це душевні люди, які завжди його підтримують. Це його опора. Після спілкування з ними ми пішли з відчуттями спокою та надії, що українська земля в руках у надійних господарів. Залишаючи будинок, не можна було не звернути увагу на поштових голубів на подвір'ї. Вони були захопленням Василя Федосовича з самого дитинства, і зараз він радіє цим птахам миру. Після знайомства з близькими ми вирушили на ферму, аби дізнатися більше про селян, що працюють разом з Василем Федосовичем, та поглянути на лісконогське господарство. Калхожно став подіймати. Из ничего. Ну и коней полюбили мы у колхозе все. А в чем у нас получилось это вот что коневодство, что Федосович, как поднимался, так на конях стали поднимать колхоз. И это у нас как кони, это как, как символ уже остался у нас у селе, что на, на лошадях подняли колхоз. Стали пахать, сеять на них. При развале у нас осталось три лошади всего. Ну, Федосович решил их поднять, это вот, животноводство на лошадях. И с трех лошадей он развел, вот сами видите, вот, это кобылы матки у нас. Там у нас молодняк еще на, на другой конюшне есть. И с каждым годом он понемножку, понемножку, как говорится, как у нас сейчас в стране, все потихоньку, понемножку. И развел лошадей. Коров у нас не было тоже. Развел коров, телок. Ну, как вам сказать, и стан. Все, короче, вот. Я говорится, молодежь, какая хочет работать, работает у него. Работы, я говорится, хватает в селе. Занимался этими делами лошадьми. У людей закупал, малых лошад брал, менял на зерно. Вот. И постепенно, вот сейчас уже у нас 60 голов лошадей. Мы в прошлом году где-то в пределах 10 продали уже населению. Поль... Население есть спрос, потому что у каждого есть переусадебные участки, и не у каждого есть трактор, а пашут на, на лошадях. Для успешного ведения господарства треба быть не только добрым господарем и присвятить этому життя, а и любить коней, говорит Василь Федосович. Лошади у нас обычные были, я принял только три головы, а потом стали разводить. Закупил я жеребца тяжеловоза, сперва одного, потом второго, и сейчас у нас уже кони, ну я, можно сказать такие крупные, ну потому что они жеребцы были, я закупал от Элитных маток. Поэтому у нас сейчас и лошади вообще хорошие, большие, и они рахманые. Я летом лошади гуляют на пастбище. Я въезжаю почти каждый день до их, смотрю их и с ними обращаюсь. Вот они ко мне, я стою здесь, и они ко мне идут, потому что они знают меня. Я возле них каждый день нахожусь. Надо с душой относиться до лошадей. Если не будешь относиться к ним, ну нормально, чтобы с ними надо просто даже говорить. И они понимают, они ну, только что не говорят, а так они все понимают. И поэтому я если приезжаю, я приезжаю их каждый день, а то есть, ну иногда только когда некогда. І з ними розговорю. Вони от камні підходять і са мною якщо не розговорюють. Навесні 2000 -го року на зборах вирішувалась подальша доля колгоспу. Селяни підтримали кандидатуру Василя Юдицького, і з того моменту розпочалось відродження сільського господарства. Спочатку селяни обробляли землю кіньми. За рік придбали перший трактор. І надалі щорічно по одному. В 2007 році з'явився перший комбайн Дон-1500, а в 2010-му Полісся. Техніка знаходиться в гарному стані та готова до весняно-польових робіт. Зерносклади також будували своїми силами. На цей час в товаристві переможець вже 60 коней і більше 500 голів великої рогатої худоби, 300 голів дійного стада, 200 голів неталей та 30 місячних телят. До ярки товариства вдячні за надання робочі місця та з гордістю розповідають про свої досягнення. Працюю у Василія Федосовича вже 4 роки. Ну, я сама із сусіднього села Зраговки. работаем, ну как, пригласил Василий Федосович нас работать, дали машину нам. Ну, сперва это, а потом прошлый год Василий Федосович нам купил новую машину, даже теплую, ну, новую УАЗик новую купил. Работаем, как, зарплата у нас хорошая. Уже сказать, Летом мы получали по 3000 тысячи зарплаты, но ну, а сейчас, конечно, уже по три не выходит, там, ну, чуть-чуть поменьше коровье запуску работаем. Ну, я за прошлый год значит, надоила по 4 тонны 800 литров на корову. Ну, это, наверное, меньше за позапрошлого чуть-чуть, потому что, ну, сами знаете, была засуха. Это было сухое, и это... Кормов у нас хватает полностью это сейчас как раз растел начался. Это же цель наша, как и в любой работе. Если я бачу, что у меня молочка больше, и я хочу больше на работу ходить, потому что у меня же таки, знаю, что еще же, при том, что и, и, финансово у меня будет премия, и так, и уважение. Хай уже там продвижение у меня такого по карьерной лестнице не ману, зато есть и результат, и я его стремлю, к нему стремлюсь. И так и любая из нас стремиться. Так что, надеемся, сейчас же у кого больше, так еще же э, это, надо же, ой, подожди, конечно, моя, чтобы быстрее отелиться, чтобы же догнать я да перегнать. Надо понимать и корову, и знать надо э, скотину. Надо, чтобы э, понимал, что як и к как обратиться, и все. Это тоже надо знать, и это одно из основных правил, я вам не скажу, работы дайеркой. Надо не знаю, может родиться дает, как кто кажется. Надо понимать, надо побачить, и, где что болит, видно сразу по скотине, где тяля заболела, где что. Так и добиваемся таких же результатов, что... Когда их постоянно находишь, дивишься, знаешь. Работаю уже в третий колхоз у меня. Я работала с мячем. Вот три года. С 17 годов я уже пошла на работу. В товаристве Рогивская работала. И вот уже семь годов я работаю в Федосовиче. Я, конечно, увлеклась уже два года я в передовых числах вот. в прошлом году этот год я уже вот, надоила больше вот из десяти групп я уже второе место заняла так что вот. И вот когда Федос уже в подходе, когда он вот, поддыди под, под, под вот, скажет вот, доброе слово оно просто хочется все работать даже больше еще хочется. Ви порівнюєте, хто більше на доїде. Ну, звісно, іще як? ще так дивлюся у список, хто на літрів більше, хто менше. Звісно, ну, тут іще допомагають механізаторів. Як говорять доярки, у них дружній злагоджений колектив. Всі працюють заради загальної цілі та вдячні директору, який завжди підтримує та допоможе у скрутну хвилину. Доволі такий неплохий у нас колектив. дружный, хоть и подвозчики, хоть и телятники, хоть и что-то. Стараемся же мы не вредить уже один одному уже. Все вместе стараемся с такого человека, как его надо поискать. Хозяина такого, что поднял колхоз из самого из ничего, так сказать, из полной разрухи. Поднял собственными руками, своим здоровьем. Сами знаете село, какая работа, и все. что надо, что больница, что. Всегда к человеку обратись. никогда не адкажу мы тоже друг друга бядзе ніколі так не стараемся не оставіць именно нашу руководитель очень такой, що можна ім яксе гордиться.і я ж сказала що падыдзе рассппрое спросе а абратціся. Йонтамаєць в любую мінуту значний внесок у розвиток агропромислового виробництва оцінили не лише мешканці вершини, а й держава, якою було присвоєно звання заслуженого працівника сільського господарства України Василю Юдицькому. З цієї нагоди відбулись урочисті збори за участю представників місцевої влади. Збори відкрила голова райдержадміністрації Олена Мовчан, яка й вручила нагороду. Заступник голови райдержадміністрації Борис Домоцький згадав про відродження колгоспу на фоні занепаду та написано про це свою журналістську статтю Хазяїн або феномен Василя Юдицького з Верщини». Привітав Василя Юдицького і депутат обласної ради Сергій Сергієнко, який висловив свою повагу до людей, що віддано працюють в нашому краї. Начальник управління агропромислового розвитку рейдержадміністрації Володимир Радченко привітав Василя Юдицького від імені працівників агропромислового комплексу та зазначив, що з чотирьох претендентів області саме Василь Федосович отримав нагороду. Цього вечора в концертній залі зібрався весь працьовитий рід Придеснянського села. Багато теплих слів та побажань було сказано в адресу Василя Федосовича та його родини. Голова райдержадміністрації Олена Мовчан висловила свою жіночу солідарність та повагу до Софії Миколаївни. Світа робить короля, і я знаю, який це труд. Я хочу висловити свою жіночу солідарність. А я думаю, Федосович мене підтримає. Що жінка чоловік. Досягає тих вершин тільки в тому випадку, коли біля нього гарна дружина. І я хочу засвідчити свою повагу до цієї жінки, яка викохала трьох синів, яка була поруч в тяжку, і в веселу і в легку хвилину біля Федосовича. Запрошені гості аплодували стоячи. Тож нехай держава пишається працьовитими селянами, адже доки будуть господарювати такі люди, українське село буде процвітати.